Внимание! Данное видео создано исключительно в развлекательных целях. Автор не призывает зрителя к каким-либо действиям и не имеет цели кого-либо оскорбить. Все права на музыку и другой взаимствованный контент, использованный в видео, принадлежат их законным владельцам. Видео может и скорее всего будет содержаться ненормативная лексика. Рекомендуется просмотр 16 лет. Не напугал? Поехали. Всем привет, с вами Токс и добро пожаловать на Токсичник Channel. Замучила меня, значит, ностальгия на днях по Америке 30-х, сухой закон, гангстеры, шляпы, польта и все такое. И решил я, значит, вернуться в мафию первую. Это самая крутая, на мой взгляд, часть из всего сюжета. Но не обычная первая мафия, а, естественно, в новой обложке. Так как я в нее еще не играл, говорят, тут более дополненный сюжет. Помимо того, что графон куда лучше, чем в первой части. Поэтому погнали, посмотрим. Так, версия выключить. Помощь прицеливания низкая. Вождение автомат. На. Да, поехали, короче. По ходу разберемся. Помню, в первую мафию я играл аж еще в школе учился. Да, там графика все квадратная, конечно. Ах, тут аж глаза болят вспоминать. Но в целом это была игрушка из серии, знаете, даже как-то вот параллельно с GTA, но не совсем GTA. То есть это была крутая игрулина такая, в свое время опережающая вообще свой жанр. Очень крутой сюжет. Да, открытый мир, в принципе. То есть все вот это вот вкупе давало такие незабываемые ощущения. Старые машины, старое оружие, вот эта мафиозная завязка, это было так круто. И вот сейчас, на днях, пересмотрев фильм «Крестный отец», просто хочется вспомнить, ощутить вот эту вот атмосферу тех годов. Не знаю, у меня такое ощущение, как будто я сам там где-то жил. Ну, конечно, да. Сейчас бы мне было до хрена миллионов лет. И, скорее всего, я был уже холодненький. Мафия. Ну да, графон, конечно, куда лучше, чем в первой части. Старой первой части, я имею в виду, конечно. Интересно, город тот же, расположение, карта. То есть они переработали чисто визуальную часть? Или они переработали вообще все? Вроде как-то я слышал, даже где-то смотрел, что сюжет будет тот же, в принципе. Но с какими-то там типа побочные миссии, дополнения. Вот это я хочу, конечно, посмотреть. Было бы приятно, конечно, если бы были какие-то новые миссии, там побольше развернутой, как сказать, истории. Ну, машинки вроде как я смотрю те же, хотя что еще придумать? Америка 30-х, тогда машинок столько и не было, в принципе. Это даже, по-моему, еще не 30-е, это 20-е где-то там. Красиво, конечно, уже и освещение другое. И машины не такие квадратные. И люди уже не такие квадратные, не напоминают каких-то, знаете, болванчиков таких роботизированных. В общем, хочу я с первой части записать видео, наверное, по всем частям. Конечно, хотелось бы включить еще туда игра из Godfather, то есть «Крестный отец», но именно пока не знаю, как попрет. Как бы по настроению, да и вообще. Ты Томми, Томас Анджело. детектив Норман. Вот он главный герой нашей Вы саги. один?
По своей воле сюда никто не пришел бы, разве что санитарный инспектор. Что вам принести? Чашку кофе и все. Хочешь глотнуть? Нет, спасибо. Как хочешь. Конечно, какой же коп без Итак, искарика? по телефону Сухой ты сказал, закон, что да. есть предложение ко мне. Все так. Учти, если тебе надо подмазать копа, то ты не по адресу. Мне не нужны никакие партнеры. Хорошо. Я на мели. Даже на кофе не хватает. Отлично. Но Мафиоза. у меня блин. кое-что есть. Рассказывай. Вы давно в городе? 3 года. Я начинал в Empire Bay. И вам поручили дело Морелла в первый же день. Ну, так в газетах пишут. А тебе-то что? Скверно. Ведь это дело явно не из простых. И что, ты можешь мне помочь? Да. Я кое-что знаю. И что же ты хочешь взамен? Неприкосновенность? Или, может быть, деньги? Ничего. Мне нужно защитить родных. Семья. Это всегда слабое место. И кто же это? Больная мать или жена с кучей детишек? Жена и дочка. Я так понял, тебе больше не к кому обратиться. Иначе бы меня тут не было. Печально. Отец всегда говорил мне, что без друзей в этом мире не прожить. Да. Ну, пока из добавленного я замечаю только, что больше воды моем в мире диалоге. То есть раньше это всё было наоборот. более короче. То есть он просто рассказывал, Я и не начиналась удивлен. игра. Слушай, пока я ничего не могу обещать. Сперва я хочу узнать, что у тебя есть, так что, может, расскажешь? Или будешь тянуть время, пока за тобой не придут? Думаете, я в бегах? О, да я это знаю, Томми. Боже, взгляни на себя. Вид паршивый, не спишь ночами. И так часто озираешься, что скоро шею себе свернешь. Сдается мне, на хвосте у тебя очень серьезные ребята, и они не отстанут, пока не отправят тебя на дно реки. Да ты, лейтенант, Выйдешь очевидность. отсюда без меня и пары шагов не сделаешь. Мы оба это знаем. Ну давай уже, поехали, Томми, начинай Но- рассказывать. Если ты останешься и все мне расскажешь, быть может, проживешь еще достаточно, чтобы отвезти дочку под венец. Пожалуй, я заплачу за твой кофе. Небывалая щедрость покупает информатора за Знал бы, чашку куда все кофе. это приведет. Никогда не знаешь, что ждет за поворотом. Но ведь ты не родился с револьвером в руках. Нет. Я был таксистом еще в 30-м. Во, все, поехали. История началась. Вау, ну круто, Я круто. работал ночами, так больше платили. Освещение, все такое. И вот под конец одной из смен Отражение. я повстречал Поли и Сэма. Вот они наши будущие лучшие друзья. Задание называется «Невозможно отказаться». Ну да. Ах ты, сука! Было бы прикольно, если бы еще, конечно, все так разрушалось, как в заставке. То есть врезался в стену, бах, дырка там, врезался в ограду, бах, Скорей, Полли! Здесь вылетел такси стоит! куда-нибудь. Повезло! Двигай! Давай! Ни хрена, пацаны, вы решили от погони уйти. Нормально, нормально. Чё, куда? Неважно. Дорогу Живо. покажешь. Так, Ты у меня на мушке. Если нас нагонят, нам конец. Но и ты живым не уйдешь. а и что Мне теперь проблемы не делать? нужны. У тебя уже проблемы. Гони! Как они вообще узнали, где мы будем? Какая разница? Надо сбросить их. О, мотоцикл машин за есть. нами едут? Кайф. Пока одна. Первое не было Но могут быть и мотоцикла. другие. Так, и чё, и как? Надо оторваться, да? Так, все, меня здесь нет, сюда не ехай. Блин. Не поверил. Давай.
А корыто еле едет вообще. Так, уходим. Все, они же потеряли меня, да? Вроде оторвались. Ну, ништяк. Что это за типы? Твое дело вести, а не спрашивать. Нам на ту сторону реки. Езжай по мосту Джулиани. Как скажешь. Так, подожди. А карта Как как там здесь твоя нога? открывается? Ага, все понял. Болит адски. Как приедем, я разбужу доктора. Ну, может, и так пройдет. Все равно я его выведу. Эй, а ты чего уши развесил? Не смей подслушивать. Я просто везу вас туда, куда вы сказали. А ты еще Вот громче и- разговаривай, тормоз. Конечно, я тогда точно тебя не буду подслушивать. Так, ну карта вроде та же. То есть вот этот маленький центральный островок, все вот эти повороты. И Сальери бар. Не, подожди, он не на том же месте. Он был где-то вот здесь, по-моему. Сейчас он где-то в другой стороне. Они бар перенесли. Ну ладно. Наверное, это небольшая вынужденная мера. Кайф. Вот это графон, конечно. Эй, лучше. таксист! На центральный остров на мосту Джулиани! Ты оглох? А я куда еду? Хочешь, сядь за руль. Меня покатаешь. Я понял, но уже близко. Куда мне вести вас на том берегу? Меня достали твои вопросы. Нет, ты нормальный, адекватный, нет? То есть тебя достали вопросы, куда вас вести. Хочешь, я тебя куда угодно отвезу? Ай, черт! Вау, это что за подляна? Такого не было. Я знаю, где можно срезать. Это их остановит. Делай, что хочешь. Только оторвись от них. Кого ты знаешь, где можно срезать? Я-то не знаю, где можно срезать. Тебе что надо? Куда? Как? Так, подожди. А и чё, и куда срезать? Знает он. Я-то ни хрена не знаю. Вау, это что было? Это чувак просто на машине Они ехал. редкость настырные. От шаверма. Что такое? Почему все закрыто? Так, ага. Как-то так. Ладно, не так. Это корыто хер повернешь. Сбрось этих горилл! Иди, блядь. Ну как там, что там? Куда там ехать-то? Так, ага. Все, примерно понял. Да блин, что опять все перекрыто? А нет, смотри, нормально. Нормально, как раз сбросили одного. Утёт ты им нос. Это еще не все, давай гони! Работяги, которые тут дорогу копали, нам спасибо не скажут. Шамилу стрит тачки. Сколько вообще на встрече было машин? 4, может 5. Наверняка он вызвал подмогу. А, ты Похоже на шакал. В следующий раз возьмем больше ребят. Какого черта мы делаем? Держись крепче и молись. Нормально, перелетели, не ссы. Никогда такого не делал. Я тоже. А теперь в маленькую Италию. И Учись, пока побыстрее. я жив. Поездка не закончена. Такого я не ожидал. Думаешь, у нас стукач? Думаю, тебе лучше помалкивать. Обсудим, когда вернемся в бар. Так, ну ништяк. Мы практически доехали. И почти жды здоровые. Чуть-чуть помятый. Пуля в Отлично, башке торчит. уже близко. Так нормально. Останови возле бара. Сальери, что ли? Да, тот самый. А тут что, другой есть, что ли? Жди здесь. Зачем? Ты хочешь награду от Дона или нет? Если награда это не пуля в башке и ствол в заднице, то можно подумать.
Компенсации за твои услуги. Опа, И ништяк. ремонт машины. Теперь Денежка. мы в расчете. Этого должно хватить. Славно. Дон Сальери весьма тебе признателен за все. Если что-то понадобится, деньги в долг, хорошая работа. Только попроси. Дон друзей не забывает. Ясно, спасибо. Что-то, сдается мне, пиздишь ты. И еще. Все это только между нами. Если спросят, откуда деньги, выиграл в покер. А насчет царапин на тачке, пытался объехать бабульку на дороге. Все понял? Да, конечно. Бабулька меня потом расстреляла, да, походу? До скорого, парень. Ебать ты сказочник, конечно. Ну да ладно. Когда я вскрыл конверт, меня чуть инфаркт не хватил. Деньги на ремонт? Да я бы легко мог купить новую. Я думал над предложением Сэма о работе, но был скорее против. Платят хорошо, но связываться с криминалом лучше бедный живой, чем богатый мертвый. Даже удивительно, как я был далек от этого. Ну, судя по твоей халупе и по свечке, ты, в принципе, вообще от всего далек, чувак. Может, стоит попробовать? Так, что там у нас дальше? Давай, поехали сразу. Следующий. Бегущий человек. После той поездки с парнями Сальери я поскорее вернулся за руль. Но работалось уже по-другому. Развозя людей, ты проводишь много времени наедине со своими мыслями. И с чужими тоже. Насколько я помню, сейчас будет миссия обычного таксиста, да? То есть я буду катать людей туда-сюда, зарабатывать копейки. Так, есть в машину. Ага. Куда едем? Храм Святого Михаила. Прямо к нему. Хорошо, мамзель. Любой каприз Поаккуратнее. за ваши Я деньги. всегда вожу аккуратно. Редкость для таксиста. Ну, крыса, не учи меня водить. Сам умею. Уху. Выключи этот колчеж. Не могу сосредоточиться. Да ты чё, Так-то сука? лучше. А, то есть другие машины сбивать, это уже лучше, да? Значит, храм. Разве сегодня воскресенье? Прошу, следи за дорогой. Да ты, тетя, сама вежливость. Интересно, можно нам пинать пассажира, а? Что она бесит меня вообще уже. Как таксисты работают таксистами, вообще не пойму. Ехай давай. Сократим. Вот здесь, возле парка. Давай, высыпайся. Мы на месте. Храм вот он. С вас 30 центов. Чё так мало? чаевых я дам вам совет. Не курите в машине. Я будто в пепельнице ехала. Ага. Как скажете. Пошла вон, крыса. Церковная. О, сука. Так, найдите пассажира на улице. Найду-ка еще клиента. Давай, каким хреном, где его искать? Слышь, мужик, надо такси. Такси. Возьми такси, говорю. Поехали куда-нибудь. Мужик. Ну будь мужиком, возьми такси. Сука. Не мужик ты больше. Леди в зеленом платье, возьми такси. Такси надо. Смотри, ехать надо куда-то.
А ты курица за рулем, что ли? Так, чё, кто? Давай. Тут никому не надо, там никому ничего не надо. Тяжело быть таксистом в Lost Haven. О, это чё? Это пассажир? Здорово, пассажир. Поехали, куда ехать? В галерею и побыстрее. Ага, побыстрее это можно. Брат, дорогу покажешь? Решили развеяться? А тебе-то что? Да, так, беседу поддержать. Я тебе не за беседы плачу. Езжай давай. Ты собака страшная. Ты глянь на них. Из-за этого кризиса люди в конец обленились. Теперь-то у них есть повод ничего не делать. Ну так работы же нету. Работа есть всегда. Просто ее искать нужно. Понимаю, вы занятой человек. Таких нынче редко встретишь. Я эту депрессию предвидел. Продал акции перед тем, как биржи рухнули. Так что да, я занятой. Да, ты Будете весь день молодец. разглядывать старые картины? У меня там деловая встреча с коллегой. Хотя тебе-то какое до этого дело? Вот найдешь себе нормальную работу, так поймешь, о чем я. А пока рули, не отвлекай меня. Да, да, хорошо. Вот сейчас уебу тебя, козла, в стену. И будешь потом думать, нормальная эта работа или нет. Так, воу-воу-воу, стой, там полиция. Надо аккуратно себя вести. Аккуратненько, аккуратненько, ничего не нарушаем. Все в порядке. Останови перед галереей. Слушаюсь и повинуюсь. Давай пиздуй. Спасибо, приятель. Вот полбакса. Не трать все сразу. Я постараюсь. Да ты сама щедрость в натуре. Побольше бы таких Почему клиентов. все клиенты сегодня такие козлы? Вот. Так, следующий. Вон он, я вижу его отсюда. Стой. Стой. Давай, залази. Херово выглядишь, приятель. Я-то с 5 работаю. А с тобой что? Уха. Ну ясно. Куда поедем? Маленькая Италия. 21-я улица. Ладно. Я не скажу копам, что тебя выпивка несет. А ты не скажешь, если я скорость превышу. Договорились? Заметано. Много заработал сегодня. Да так. Меньше, чем хотелось бы. А тут что, Как нельзя рынок проехать? упал. Так теперь ни у кого нет денег на такси. Чую, мы в полной жопе. Я к тебе только потому и сел, что бухой и плохо соображаю. Копы видят пьяных каждый день. Им нужны те, кто бухло перевозит и продает. Я видел, как они за меньше людей забирали. Ну да. Если они хотят с тебя что-нибудь содрать, могут к чему угодно прицепиться. Черт, в этом городе продается все. Уж это точно. Нормально, то есть уже в 30-х годах, да, такая фигня была? Ну-ну. В принципе, не до хрена-то и поменялось. Так, ладно, все это отлично. Когда будет экшен? Надоело уже туда-сюда тушки катать. Стрелять хочу. Мафией быть хочу. Почти приехали. Высади меня на углу. Лады? Эй, у моего двоюродного брата кофейный лоток за углом. Скажи, что тебя прислал Лючио, если зайдешь к нему. Спасибо. Как-нибудь зайду. Так, все, да, ништяк, погнали дальше, история продолжается. Выстрелы, мафия, бандиты, разборки. У-у-у. Круто. Да ну нафиг, это что за херня? Эй, как дела, друг? Помнишь меня? Да? А, ты что с машиной делаешь, шакал?
Уйди от транспорта. Мистер Морелло недоволен. Зря ты помог грабилам Сальери. Я разъясню тебе, чтобы ты всегда помнил, чей это город. Какое-то время походишь под себя. Валим, валим. Смотри-ка, он любит пошутить. За ним. Хуй поймаешь, хуй поймаешь. Ой, бля, не-не-не, поймаешь, поймаешь, поймаешь. Так, что там, бля, пробел перепрыгнуть, валим. Еще пробел. А! Сука, не стреляй в меня. Блядь, какие быстрые. Куда? А! Томми, защищайся помидорами. Ждать его в 3. Хоть бы раз пришел вовремя. И чудо. Сука! Убивают? Помогите, спасите. Почему все такие безразличные? Ну потому что два мужика с пистолетами. Помогите бедному. Бля, не туда, куда? Сюда. Дворник, пошел нахер, дворник. Ты глянь. Ништяк, убежал. Смотрите, кто это? А эти двое типа не в курсе, да, в чей бар Ну. прибежали? У вас есть дело к Дону? Не, нам бы с этим таксистом поболтать, и все. С этим? Ага. Знаете, это любимый водитель Дона. Если хотите сказать что-то ему, скажите мне. Правда? Ну, вот что, дружище, мы так просто не уйдем, учти. Может, тогда вы здесь и останетесь? Че, сука, жим-жим? А? Что ж. Еще свидимся. Пойдем, Лу. В смысле? В оригинальной части их завалили обоих. В смысле они ушли? Спасибо. Это мелочь. Пошли. Познакомишься с Доном. Доном Сальери? Да. Эта история его повеселит. Ништяк. Все, теперь я крутой мафиоза. Или пока еще рано? Что там дальше? Вечеринка с коктейлями. 30-й год. А почему Сальери другой? Тот вроде как старше был, или нет? Или что? Я не помню. Как твое имя, сынок? Томас. Томас Анджело, сэр. Фрэнк сказал, у тебя проблемы? Да, сэр. Мое такси здорово размолотили. Люди Морелло пришли к Томми. Он помог нам тогда. Это такси твоя работа? Да, сэр. Я чувствую перед тобой ответственность. Я дам тебе небольшую сумму. Как раз хватит на починку машины. Большое спасибо, сэр, но деньги мне не нужны. Тогда в чем же дело? Я хочу добраться до уродов, разбивших машину. Ты слышишь, Фрэнк? Парню нужно мое разрешение, чтобы подраться. Да, я слышу. Ладно, Томми Анджело. Все быки Морелло торчат в его баре. Поле, ты знаешь. Конечно, босс. Хорошо. Ты поедешь туда с Томми. У бара есть парковка. Там стоят их машины. Разнеси пару тачек. Пусть Морелло узнает, что на моей территории нельзя избивать честных работяг. Спасибо, мистер Сальери. Я не подведу. Да ты красавчик. Человек Сальери. Томми, вернешься? Обсудим, что делать дальше. Тебя здесь никто не знает. Так что потише, лады? Ладно. Босс уже закончил? Не,
Можешь и дальше хер пинать. Можно я тоже пну, нет? Кто этот новенький? Да шофер один. Мы ему помогаем. Он будет боссу возить? Не, от тебя работа так просто не уйдет. Много вопросов. Сейчас точно тебя по херу пну. Скучище. Если босс считает, что тебе еще рано дать собирать... Давай бильярд что играть. поделать? Давай шары катать. Понимаю, чем я ему не подхожу, Поля. Дай кий. Как думаешь, что мне надо... Это не ко мне вопрос, Карло. Я тебе вряд ли дам верный ответ. Можно я пойду куда-нибудь уже? Что-то долгие какие-то. Да и пора мне вообще. Ну ладно, проходи сюда. Сперва я познакомлю тебя с Винни. Он, конечно, то еще хамло, но Фрэнк и Дон знают его уже 100 лет. Чем занимается? Мы заходим к нему, когда нужна тяжелая артиллерия. Он снабжает нас пушками на случай неприятностей. Не, ну двор чуть переделали, конечно. Чуть-чуть, я имею в виду, до хрена переделали. А в целом все то же самое. Оружейник, вон там, где там, как это, машинист, автомобилист. И вот там бар. Бонжорно, Винченцо! Чао, Поли! Смотри, какой штуцер! Это кто с тобой? Винни — это Томми Анджело. У нас с ним есть работенка. Ясно, что ж, чудно. Привет. Нужны револьверы, ружья. Не, нам только уделать пару-тройку тачек. Есть у меня кое-что. Ну-ка, показывай, что есть. Классика! Разобьет все! Если биты Ну ты удивил, недостаточно, конечно. у меня есть еще парочка коктейлей. О, вот это уже ништяк. Аккуратней с Вот ними. это пойдет. Не спалите себе волосики. Да ты шутник, Винни. Если Поли станет тебя прессовать, скажи мне. Я его мигом на место поставлю. Дай посмотрю, что там. Дай смотреть буду. Что такое? Если парни тебя Какой не ты прогонят, детектив. загляни ко мне попозже. Вау. Намучу тебе ствол. Че, погнали, Альфи погнали. сидит в гараже. Он малость с придурью, но в тачках реально же. Не понимаю, как этому кретину удается чинить движки. Наверняка колдовство какое-то. Видел бы ты, кто у нас на станциях работает, чувак. Эй, умник! Вытащи свою голову из жопы! Охренел, Полли? Нельзя-то так пугать людей. Извини, Ральфи, я же просто пошутил. Ты еще хромаешь? У нас тут теперь уже 2 коллег. Подъем засчитан. Конечно, Полли. Да. Томми. Томми Анджело. Рад знакомству. Я говорил, Ральф у нас немного того. Но пригонишь ему чужую тачку, она станет твоей. У нас с Томом одно дельце. Нужна машина. Как насчет Давай, этого, самое Полли? скоростное, Это что есть. Хот-род. Но по городу ездить можно. Ладно, погнали. Ты за рулем. И чтобы не вздумал снова бездельничать. Да, уж тот лимузин еще. Подожди, перережу тебе тормозной шланг, урод. Не понимаю, А на нихера кой он черт маньячело. Ральфи дал нам эту тачку? Я пытался показать тебе красивую жизнь, а мы ползем на колымаге, которую моя мамаша могла купить лет 20 назад. Знаю я Ральфа, наверняка он у моей мамаши ее и спер. Да нормальная машина. Не все же в такси гонять. Ладно, Да, не такое себе. притворяйся. Это же просто ведро с гайками. Слушай, там в грузовике был виски, Да, новый поставщик. и вы вот так открыто его покупаете? Обычно нет, но это была первая партия. К тому же у копов хватает ума не заходить на нашу территорию. У Морелла, чьи тачки ты скоро подпалишь, еще больше дружков полиции, чем у нас. Но и у нас все схвачено, если не борзеть. Главное, оглядывайся Все, почаще. поезд. Если хочешь бутылочку того Ништяк. канадского виски, ты скажи. Мы припасли немного для друзей. Да я небольшой любитель этого дела. Раньше я мог накидаться самогоном, но давно уже завязал с этой дрянью. До добра это не доводит. Ну, наше Правильно. пойло высший класс. Бухич детям не Можешь игрушка. смело пить и не бояться, что ослепнешь. Хорошо, спасибо.
Важнее самого бухла то, в какие заведения мы его поставляем, Том. Видел бы ты тамошних дамочек. Для нас там всегда все по высшему разряду. Лучшие места, лучшая жратва, лучшие девки. Сейчас я просто хочу испортить день козлам, которые испортили день мне. Ну, ладно. И вообще, от этого одни неприятности. Это говорит мне парень, который собрался сжечь машины Морелла? Если что, ты меня защитишь. Все пройдет гладко. Если гладко не выйдет, не дай им срисовать твою морду. Или врежь им так, чтобы они ее нахрен позабыли. Понял. Коротко, но ясно. Так. Ништяк, что у нас есть? Как переключать? Ага, в машине не работает, да? А еще у нас бензин почти на нуле. Мы там не заглохнем нафиг? Мы на территории Морелла. Между кварталами Морелло и Сальери есть какая-то граница? Не особо. Все часто сдвигается туда-сюда. Но в основном мы держим маленькую Италию, а он сидит в Норд-парке и еще много где. Если Ну, ничего. окажешься не на той стороне улицы и На не в том Красный районе, можно ездить? быстро поймешь, что тебе лучше пойти в другое место. Раньше за это Даже сразу раньше, погоня чем эти начиналась. типы выйдут из-за угла и начнут на тебя глазеть. Так, ладно, пофиг. Вот он бар, мы приехали, да? Да. Так, мы уже близко. Так, ай, подожди. Все, я красавчик. Громилы Морелла ходят сюда покурить и поболтать, а тачки оставляют сзади. Ленивые засранцы. Обычно их охраняет какая-нибудь мелкая шестерка. Давай, сюда. Проберись внутрь и разнеси их машины. Будет им урок. Ага. А ты зачем идешь? Вдруг тебя подстрелят. Да ты заботливый чувак. Ну давай, пофиг, показывай, что делать. Ладно, пойдем тихо. Ты же умеешь красться, да? Давай. Мы ниндзя. Мы мафия. Мы незаметны. Если они нас не увидят, Ты чё встал, дурак? стрелять не будут. Присядь, быстро. Так, и чё, куда? Лезь через ворота на крышу. Я пойду и отвлеку этого бычару, а ты пока подберись сзади и тащи его. Я отлично умею отвлекать. Так, через ворота на крышу. Ништяк. Да я ниндзя в натуре. Ямакаси или как там. Паркур. Так, левый контрол, чтобы занять укрытие. Левый контрол. Ништяк. Эй, ты что делаешь, черт тебя дери? А что я делаю? Что ты несешь вообще? Что слышал? Так, давай. Что ты здесь делаешь? Я не понимаю, какой идиот приказал тебе стоять здесь? Он мне приказал. Дино? Давай, как его вырубить? Стреляют ребята Сальери. А Дино сказал Q, тебе чтобы тачки вырубить врага. Как-то раз у меня была отличная... Ты с кем там разговариваешь, придурок? Так, взять тело. И куда-нибудь его заныкать. Ну, идем к машинам. Бери биту и начинай махать. Так, выбрать биту. Нажмите Q, чтобы ударить битой. На нафиг. А что, мышка не работает, что ли? Только Q? Хорошо. Эй, отвали от машины. Лови его, Том! Тебе что, жить надоело? Оу. Левый альт. На, сука. Ешь биту. Тут другие. Швыряй молотом. Подай тут огоньку. Так, молотов. Как выбрать молотов? G. Чтобы прицелиться. Тачки сами себя не подожгут. Отпустите, чтобы бросить. Пойдет? Не пойдет. Вау! Пойдет. Шахнул на весь квартал. Так, все, валим. Куда валить? Возьмем тачку Дина. С чего ты взял, что это машина Дина? Если меня кто-нибудь бесит и у него крутая тачка, я уж знаю, где он ее держит.
Так. Аптечку как вскрыть? Ништяк. Это рядом с баром Морелло. Только не возьмите его, ребят. Старые способы самые верные. Все, валим. Свалить отсюда, пока громилы не прибежали. Они стреляют! Гони! Так. Откуда? Откуда вот это взялось? Том, легавые! Ну и что нам делать? Валим. Как можно быстрее, пока не оторвемся. В смысле? Валим. Быстрее валим. Они разозлились. Не будем злить их еще больше. Гони, Том! Гони! Да нифига, блин, а как от них оторваться-то? У них тачки круче, чем вот эта корыта. Или такие же, подожди. Что-то я не различаю чуть-чуть. А, не, походу такие же. Ну нафиг. Эу. Ты что, в тюрягу собрался? Езжай давай! Давай. Валим. Чем быстрее, тем лучше. Знаешь, что в тюрьме с такими красавчиками делают? Я не знаю, знать не хочу. Что, давай валим. Ты стрелять будешь? Ты что там вообще рядом сидишь? Для чего? Для красоты? А есть его как-нибудь стряхнуть вот так вот, типа? Движется по Чайна-тауну. Нет, не получилось. Да сука. Иди, блядь. Не ехай за мной больше. То, блин, какой настырный. О, ништяк. Вроде получилось. Вроде должны уехать. Сейчас пока он развернется, пока то, все, 5-е, 10-е. Оторвались. Держись от них подальше, и они отстанут. Так, все, валим. Как теперь? Вот это можно ехать здесь? Так, вроде ничего, получается. Я сказал, держись подальше, ты не понял? Да вы что, сука, откуда беретесь? С гнездо здесь, что ли? Бляха-муха. Как его стряхнуть? Убейся куда-нибудь, пожалуйста. Езжай осторожно, Том. Проблемы нам не нужны. Нахрена мы уже с проблемами? Нельзя приводить копов к бару. Оторвись от них. Он в рабочем районе. Всем машинам в рабочий район. А можно их как-нибудь стрелять в них? Как-нибудь что-нибудь сделать можно? Вообще не получается оторваться. Аккуратнее. Они все еще ищут нас. Так, еще один остался, да? Нет? Или оба опять? Оба два? Нет, вроде пока один. Один где-то потерялся по дороге. Давай. Ехай, тупая колымага. Почти. А, блин, как он так ездит? Я же вообще водитель. Так, -1. Или чё? Езжай осторожно, Том. Проблемы нам не нужны. Офицеры сообщают, что подозреваемый в маленькой Италии. Так, вроде все. Вроде ушел. Нет, да? Езжай осторожно, Том. Проблемы нам... Мы почти ушли от них. Почти. Так, и как теперь в бар попасть так, чтобы по дороге копов не встретить? Это вообще это искусство ниндзя. Может нам в этом. Да, блин, там, сука, копы. Езжай Они едут к осторожно, нам. Том. Проблемы нам не нужны. Валим. Это не мы, нас тут нет. Всем офицерам прекратить поиски. Повторяю. Пронесло. Поехали, доложим боссу. Я думал, легавую Сальери на содержании. Только некоторые постовые. А у Морелло сам шеф полиции в кармане.
Ништяк, а можно Акмарелла? А, нет, я уже машины... Ну и как тебе? Круто было? Что круто? Езжай аккуратнее! Не надо привлекать внимание! Да, блин. Уделать этого парня! Угнать у Дина тачку! Круто же! А, пожалуй, да. Первый раз самый лучший, Том. Я чё опять С ним звездочка? ничто не сравнится. Сбрось копа! Да сука, сбросил же уже. Ну подходит тебе это? Такая жизнь. А тебе-то что? Ну, я просто интересуюсь. Люблю вопросы задавать. Сомневаюсь, что вы с Сэмом каждый день курочите машины на парковках. Ну, иногда мы заняты, иногда не очень. Все, ништяк? О, еще что-то, еще журнал. Почему? Супер наука. Вау. Может и лучше, но окно разбито. Зато свежий воздух, красота. Так, ништяк. Первое знакомство с игрой состоялось. В принципе, с миссией те же вроде как бы. Ну пока, сколько мы выполнили? 2. Единственное, что... Да, все гораздо красивее. Да, типа того. Эй, босс. Все готово. Ну-ка, Разобрались? Более чем, мистер Сальери. Я понял. Садитесь. Видели Морелла? Не. Но он лопнет от злости, когда узнает, что случилось. Теперь он долго не сможет думать головой. Видишь, этим мы с Мореллой и отличаемся. Я бизнесмен. Я использую мозг. Каждое мое решение полезно моему бизнесу и парням. А Морелла вспыльчив. От злости у него сносит крышу. Когда он взбешен, он тупеет. По поводу Томми можете не беспокоиться. Этот парень был хорош, босс. Я очень рад. Спасибо Мой бизнес за растет. рекомендации. Нужен парень вроде тебя помогать в баре, ездить по делам, следить за оплатой счетов. Ты в деле? Это честь для меня, сэр. Хорошо. Хорошо. Поли и Сэм за тебя поручились. Но тебе надо запомнить наши правила, так что соберись. Первое. Мы никогда не материмся. У нас богатый язык, и если ты не можешь обойтись без мата, значит, ты ленив или глуп. В смысле? Никаких дел с наркотой. Мне торчки вот. совсем не кстати. Пускай Морелло травит своих людей, если хочет. Не, наркота, да, детям не игрушка. А Нам не нужны мат-то проблемы что с такое? Подумаешь. Кое-кто у нас на ставке. Но если зайдешь далеко, придут другие. Это ясно? Да, мистер Сальери. Тогда я спрошу у тебя еще кое-что, Томми. Поли и Сэм рядом со мной не потому, что они сильны. В городе есть парни покрепче их. И Фрэнк со мной не потому, что умен. Хотя в цифрах ему нет равных. Все эти люди здесь со мной благодаря одному качеству, которое я очень ценю. Это качество должны ценить мы все. Понимаешь, о чем я? Вы все геи? Преданность. А, Именно. ну ладно. Будешь со Так мной тоже пойдет. честен, жизнь пойдет как по маслу. Но если предашь меня, Дон Сальери, я не доставлю вам проблем. хорошо. А теперь ты пиздишь. Ты принят в семью. Все вы мафиозы такие. Прекрасно. Так, я голоден. Луиджи, накрывай. Очень рад. Наш бармен Луиджи повар так себе. Зато его дочь Сара Мадонна. Мамма мия. Ну что ж, для первого раза хватит. В принципе, игра сохранила свою перчинку, так скажем. И да, до сих пор интересно.
как что двигаться от банального, там, простого мафиоза, да, там, лидера, да, крутого там гангстера. Вот это будет круто. И мне в целом заходит, очень зашла графика. Мне это нравится. И я думаю продолжить. Да, пожалуй, мы продолжим запись первой части по главам, какими-то, да, частями. И потом посмотрим насчет второй, третьей и так далее. Всем спасибо. У меня готовится еще пару игр на выход. Такие, чисто для релакса. Так что оставайтесь со мной. Будет круто. Всем пока.